может быть, ну суть как проблемы в шее есть, ну, есть позвонки у меня два позвонка это сплошная каша, то есть там нервы, кости, все оно просто сопутствует, раздавлено и в чем чудо, что каким образом через вот эту субстанцию проходит нервный импульс ко всем частям тела, ну и комбинация движения, где в ленте стою, микрофон, звавим, э -э они подключают аппарат. Это последний, Вот. котором говорить. Подключает к в голове и, подключает кончики пальца, руку, и суть такая, что значит, импульс, который они пускают в нерв, а нерв это проводники, он может отреагировать на каждые кончики пальца и ноги. У меня все замечательно то есть Не взирая на то, что мы с ним как-то, ну вот вы взяли яйцо, вот, раздавили из шкафа, белок, желток и перемешали. Вот у меня в вот такая ну, два позвонка в таком состоянии то называется компрессионный перелом у меня там еще гарантируется у меня одна из самых высоких э -э стадий компрессионного перелома <sev> <t> вот поэтому э каждый раз свидетельство каждый раз Бог напоминает мне насколько он дивен, насколько он чуден э -э насколько он э всемогущий как церковь молилась, потому что когда, когда это произошло, э, это разлетелось, это случилось на Закарпатье, там молились люди, я знаю шестая, что э, церковь, или церковь, или еще молилась, другие братья сейчас тоже молились. И то исцеление, которое произошло, это можно рассказывать еще долго, это были в моей жизни, а вот э, последствия, то есть оно не улучшается. Может быть, даже в каких-то моментах я становлюсь ну, условно сильнее в плане ну, каких-то физических моментов, а врачи говорят, тебе даже 3 килограмма поднимать нельзя. Ну, то есть просто 3 килограмма в руках, это больше просто носить нельзя. И вот видите, Жен здоров, можно так сказать. И слава Богу, что Бог слышит, Бог слышит, безусловно, я был в таком состоянии, когда был приходил в сознание в тот момент, и настолько горячо и сильно болело сердце, и ну, вот я перед вами свидетельствую. Поэтому э, Бог отвечает на молитвы, может быть по-разному, вот, но ну, я считаю, что ну, вот, я живу в Аминь.